Челом упал, воздался эхом, и с неба проливным дождем упал на землю каплей свежей поэта очень дивный сон. Поэта, чья душа стремилась к полету страсти и тепла. Поэта, чья душа остыла в потемках жизни, бытия. И нет укора и проклятий, есть только долгий-долгий путь души, что время созидая, найдет в потемках новый путь.